Сидят на кухне две подруги, пьют кофе. Рядом спит огромный бульдог и храпит. Я где-то слышала, чтобы избавиться от храпа, нужно повязать красную ленточку, ну ты поняла куда. Сейчас попробую. Принесла ленточку, привязала, точно, не храпит. Вечером пришел пьяный в хлам муж, завалился на диван и тоже храпит. Жена ему сделала бантик, помогло. Утром муж идет в туалет. Через 2 минуты выходит явно в шоке и видит у собаки точно такой же бантик. Не помню тузик, где мы вчера были, но явно взяли призовые места.